Привет, сегодня у нас такая проблема, как скрип. Вот мы едем, и у нас скрипит что-то в районе тормозов. Нажимаем на тормоза, ничего, вот она просто скрипит постоянно. На Маздах 626, на Кронусах, на Кседоксах, в принципе, везде одинаково. Стоят вот такие вот жестяные как бы направляйки. Вот смотрите. Я здесь уже усика согнул, но вообще она идет ровно у нас. И со временем эта жестянка ее ведет от того, что у нас нагревается тормозная система. И она касается диска. Получается, мы ее просто берем, вот здесь ушко загибаем. Это ушко завода не загибается вообще. Я не знаю для чего, но она ровная всегда. Просто берем, сами загибаем ее. Ничего страшного от этого не произойдет. Чтобы она прямо так к заколотку здесь цеплялась. И все. И не будет вот этого скрипа. То есть здесь уже получается расстояние есть, и все, и скрипа не будет. Все, всем спасибо за просмотр.